вас в нашем прекрасном зале. Вы присутствуете на бракосочетании дорогих и близких вам людей. Они решили создать свою семью. Все начинается с любви. Любовь подобна звездному небу, такая же таинственная и непостижимая. Существует такое предание, когда на земле соединяются два любящих сердца, на небе зажигается новая звезда. И, наверное, поэтому влюбленные всех времен, как зачарованные, смотрят на звездное небо, пытаясь найти ответ на один только вопрос. Любимы ли, желанны ли они? Является ли ваше решение стать супругами глубоко продуманным, искренним, свободным? Готовы ли вы идти по жизни вместе, делить друг с другом радость и печаль, надежды и тревоги, мечты и разочарования? Прошу ответить вас, Эрик Викторович. Да. Ваш ответ, Жанна Наримановна. Да. Ваше взаимное согласие дает мне право в соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации зарегистрировать ваш брак. 7 июня 2008 года в полном соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации, с вашего взаимного согласия, в присутствии свидетелей, родителей, гостей, в отделе ЗАГСа города Тихорецка ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. I have never seen that dress you're wearing, or the highlights in your hair that catch your eye. I have been blind, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me. It's where I wanna be, but I hardly know this beauty by my side. I'll never forget. Самое главное в жизни – это любовь, чтобы вы любили друг друга. Если вы будете искренне любить друг друга, то вы будете понимать друг друга, вы будете прощать друг друга, вы будете уступать друг другу, и все у вас будет прекрасно. Вечной любви, взаимопонимания, мира вашему дому и любви на всю жизнь. I've got myself in a masochistic hole. Oh, why don't you let go? Shake it off just to redirect my flow. Come on, let's go. Sit up straight. I'm on a double date. I gotta find my way into the light. Heavy middleweight, oh, we don't stop. I rock around the clock. A motor, nothing up in front of every other road. Добрый путь, семья, и пусть ваш путь будет долгим и счастливым. Прошу.
trains running alongside it. See, motherfucker, we don't play for that shit. And if you want your shit back, you had to pay for that shit. You little costume niggas, romper room niggas, get you in the night or early in the afternoon, niggas. We taking your whole shit while we pass through. Even the shirt off your back, nigga, run that too.